вечер, вставай, пора в школу. Завтрак сейчас тебе дам. Иди на кухню. Ну, мам. Я готова буду стоять хоть и всю. Юля! О, ты уже пришла? Впервые вижу, что ты готовишь. Вот, держи. Готовила я, точнее, купила из магазина. Потом я тебе дам рюкзак, и ты пойдешь в школу. И никаких «но». Спасибо, мам. Да не за что. Это же мама должна тебе давать расходы. Ладно, мам, давай рюкзак. Спасибо и пока, мам. Пока, доченька. Интересно, Зефирка придет? Не знаю. Да, не знаю. Оливер. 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 Ась. Ась. Кай, так что ты хотел? Ау. Эля. Ай, Зефирка, ты меня уже достала. Ребят, уже звонок, я пошел. Ребят, пацаны, вы со мной? Быстрее, быстрее, быстрее садитесь на свои места. Быстрее, ребят. Урок начинаем. Начинаем урок. Бла-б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 ла. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. После уроков. Ладно, урок закончен. Идите на перемену. Мне хана. Ну что за дети такие-то выросли? Вроде все уже было нормально. Всем привет. Извините, что приветствовались в конце видео, но извините еще заодно то, что не было видео. Извините, умоляю вас. Ребят, хоть у вас сегодня 30 штук. Ладно, говорю, я забрасываю. Как там его зовут? Короче, забрасываю кое-что. Сейчас скажу вам. И это дьявол в маске забрасываю, короче, потому что у меня все скинулось, у меня нет ничего. У меня называется планшет «Полетел». Ну ладно, у меня новый персонаж, и я, конечно, оставила, как вы видели. Но я, наверное, завтра выложу следующее видео, кто знает. И извините, что очень мало минут было, но я постараюсь в следующий раз побольше, хотя бы минимум 5. Ну, я не знаю, что еще добавить. Наверное, еще добавлю то, что у меня будет фотосессия. Ну, не как фотосессия, а я покажу свой стат. Это всякое разное. Короче, всю мою персонажку, ее любимые наряды, все расскажу про нее. И еще, наверное,
пофоткаю ее, вам покажу то, что получилось. И, наверное, трансляцию все-таки запущу. Или даже в эфир. Кто знает. Но я прощаюсь. Всем пока, мои друзья. Всем пока.